Всем доброго дня! Здравствуйте! Сегодня я расскажу о том, как быстро покупать билеты на общественный транспорт. Поехали! Объединение транспортных организаций Берлина и Бранденбурга называется VBB. Это самое крупное объединение транспортных организаций на территории Европы. По площади оно покрывает территорию, соизмеримую с территорией королевства Бельгия. В состав этого транспортного объединения входят более 36 организаций. Самыми крупными из них являются такие, как S-Bahn Berlin GmbH – это все электрички Берлина, DB Regio AG – это все региональные поезда, и BVG – это метро Берлина и остальные берлинские транспортные организации. На каждой станции метро вы можете найти автоматы, в которых можно купить проездные билеты. На самых крупных станциях, таких как Зоологи Garten, Халббанхофф, Александр Плац стоят автоматы обоих транспортных объединений. Это VBB и БФУГ. Естественно, что автоматы VBB продают билеты на все региональные поезда и направления. Автоматы БФАУГ продают проездные билеты на Берлин. Все автоматы принимают карточки, но, наверное, самый удобный способ оплатить проездной билет – это монетами или купюрой до 20 евро, так как автоматы выдают сдачу только монетами. Какой самый технологически простой способ покупать билеты? Скорее всего, для тех, кто пользуется постоянно мобильными приложениями, это приложение BVG Tickets и для региональных поездов приложение DB Navigator. Ссылки на эти приложения мы оставляем в описании к видео. Мы также рекомендуем вам, особенно если что-то непонятно, обращаться в клиентские центры BVOG, BVOG, центрум Они находятся на самых крупных станциях в Берлине. Внимание! Для всех получателей социальной помощи в Берлине вы имеете право на льготный проездной билет Berlin Ticket S. Вы можете приобрести его как в клиентском центре БФОГ, так и в любом автомате БФОГ. Главное и очень важное, не забудьте вписать свой номер социального пособия, своего бишайда в этот билет, иначе он будет недействителен. И если мы вам нравимся, то подписывайтесь на наш канал. Отправляйте видео своим друзьям и знакомым, ставьте лайк и помните, все будет хорошо.